Бро, тут дышать невозможно. Ну что, в пустыне? Потому что ты не взял строительный пылесос в аренду. Мы что, домохозяйку уборку заказала? Это не игрушка, это мощь. Убирает опилку, цемент, пыль, песок и воду. И он реально справляется? Конечно, без пыли и грязи лучше работаешь и легче дышится. Бро, где взять такую штуку? Стройка аренде. Набирай, и мы сделаем твою стройку намного чище. Отправь это видео другу, который до сих пор убирает пыль ртом.